Кстати, песня «Стук» Цоя была использована в фильме Сергея Бодрова-младшего «Сестры». Интересные факты, да? Да. Правильно. Просвещать. Сережа, используешь провода, ток по рукам, телефон во все голоса говорит пока. Пора. И пальто на хвосте, шаг в рукаве, и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, а может стук дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: «Пей». И опять на вокзал, и опять поезда, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес не послышится слова. Прощай.